살아계신 하나님 아버지, 참으로 은혜를 감사합니다. Живой Бог Отец, благодарим Тебя за Твою благодать. 마지막 시대에 많은 사람 가운데 우리를 먼저 불러주셔서 복음의 말씀으로 훈련시켜 주시니 감사합니다. Благодарим Тебя, что в последнюю эпоху Ты призвал нас людьми, которые знают Евангелие. 이 시간 성령으로 충만히 역사하여 주옵소서. И именно в это время действуй Духом Святым. 전하는 자 듣는 자 모두에게 큰 은혜를 내려 주옵소서. И дай всем большое благословение тем, которые дают и слушают это слово. 특별히 통역자에게 성령 충만히 역사해 주옵소서. В особенности действуй Духом Святым на переводчика. 말씀을 듣는 저희들의 마음 문을 이 시간 활짝 열어 주옵소서. И нам, которые слушаем в это время Божие Слово, открой наши сердца. 주시는 말씀 잘 깨달을 수 있도록 역사해 주옵소서. Действуй Божьими силами, чтобы могли правильно услышать Божье Слово. 강하고 목사님에게 영권을 이 시간 만배나 더하여 주옵시고. И дай пастору Канвангоку Божью силу. 목사님 교회에 세계 복음할 물건과 제자를 붙여 주옵소서. И прикрепи пастору Кану учеников. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Иисуса Христа 아멘. молюсь. Аминь. 아멘. 예. 우리 1강으로 그 핵심 때에 지금 237 на라의 제자들에게 주는 메시지를 좀 받고 있습니다. И первую лекцию мы каждую субботу получаем касательно лекцию 237 стран. 네, 그래서 오늘은 흩어진 제자들이라는 큰 주제하에 70인 제자 운동이라는 제목으로 말씀을 나누려고 합니다. И сегодня мы рассмотрим Божье Слово с темой движения ученичества из 70 человек. 먼저 서론으로 우리가 좀 알고 가야 할 내용이 세 가지가 있어요. И содержание необходимое, которое мы должны сейчас понять. 종교인들의 가장 대표적인 생각이 나, 우리 여기에 머물러 있다는 겁니다. Потому что религиозные люди, их особенность, они сейчас остановились на центре себя и мы. 그러니까 기도를 해도 나밖에 몰라요. И даже если они молятся, они никого не знают, как кроме себя. 그래서 예수님도 마태복음 6장에서 그런 말씀했죠. 무엇을 먹고 마시고 입을까? 이거 걱정밖에 안 하는 거예요. Иисус сам говорил от Матфея, что не нужно переживать, во что одеться и что пить, но люди переживают только об этом. 그래서 어떤 그 신앙을 갖던 그 특징이 하나 있는데 자신만을 위해서 또 자기 가족만을 위해서만 기도하는 거죠. И такая особенность, что молятся только ради себя и только ради своих близких. 조금 더 발전하면 자기 나라를 위해서는 기도하지요. И если немножко широко рассмотреть, молятся даже о своей стране. 그러나 전 세계를 위해서 하나님의 뜻을 놓고는 기도를 거의 안 하죠. Но в основном не молятся касательно о Божьем плане, смотря на весь этот мир. 이게 종교의 특징이라는 겁니다. Говорится, что это особенность религии. 그래서 불교인들의 기도 제목도 결국은 자기와 자기 가족 그거밖에 없어요. И даже тема молитв в буддизме тоже такая же, как они молятся только о себе. 그러니까 기독교인 중에도 그 기도가 자기만을 위해 기도하고 또 자기 교회 또 자기 가족 이렇게만 기도하는 경우가 많거든요. И даже в христианстве очень много людей, которые только молятся ради себя, ради своих близких. 자, 이것은 거의 종교입니다. И это называется религией. 그러니까 기독교를 믿는 기독교인인데도 종교가 될 수 있어요. Человек, даже если является христианином, он может быть как религиозный человек. 뭐 카톨릭인이나 또 모슬렘인이나 다 똑같습니다. И что католики, что ислам одинаково. 다 자기만을 위해서 자기 가족, 자기 우리밖에 몰라요. И в основном все не знают никого, как кроме себя и своих близких. 이스라엘이 바로 이런 기도만 했던 거죠. И израильский народ молились так же. 그래서 유대교는 그냥 종교인 겁니다. И поэтому иудаизм является просто религией. 이건 하나님의 뜻이 아니었거든요. И это не Божий замысел. 그래서 이스라엘이 망할 수밖에 없었습니다. И случилось так, что Израиль потерпел крах. 자, 성경은 우리에게 세 가지의 중요한 내용을 알기를 원하고 있어요. И Библия хочет, чтобы мы знали о 3 важных вещей.
세절기의 응답을 우리는 반드시 알아야 됩니다. Мы должны обязательно знать об ответе 3 праздников. 유월절을 알아야 돼요. Мы должны знать о Пасхе. 이게 구원에 관한 것이죠. И это относительно спасения. 이거는 각인돼야 돼요. И нужно, чтобы это в нас запечатлилось. 오직 복음으로만 구원받는다는 거죠. То, что только через спасение, через Евангелие можно получить спасение. 오순절을 기억해야 돼요. И нам нужно помнить о Дня Пятидесятницы. 이것은 성령의 역사, 하나님의 역사만 로만이 이게 된다는 거죠. И говорится то, что только через действие Духа Святого это получается. 이 오순절이 뿌리 내려야 돼요. И нужно, чтобы мы пустили корни на это. 그리고 수장절이 체질화돼야 돼요. И чтобы праздник Кущи для нас должно тоже стать И- как сущность. 수장절은 천국의 배경입니다. Праздник Кущи — это покровительство Царства Небесного. 이 6월절, 오순절, 수장절 이 절기를 통해서만 237을 살릴 수가 있거든요. И только через эти 3 праздника возможно спасти 237 стран. 이 비밀을 알고 있던 초대교회 성도들이 로마를 살렸습니다. И верующие ранней церкви, которые знали эту тайну, они спасли весь Рим. 어떻게 러시아 또 우크라이나를 살릴 수 있겠습니까? И как можно спасти Россию и Украину? 바로 이 복음으로만 살릴 수 있어요. Только через это Евангелие. 다른 것은 되는 것처럼 보이지만 아닙니다. Вроде бы кажется, другими способами получится, но это нет. Не Да. так. 그래서 우리는 이 복음을 전달할 제자가 시급한 거예요. И поэтому необходимо, чтобы вышли такие ученики, которые будут ухватываться. 지금 여러분이 바로 이 복음을 전달할 사람들이에요. И сейчас вы являетесь теми людьми, которые передадут это Евангелие. 근데 이 복음을 나만 알고 있으면 안 돼요. И нельзя, чтобы я только знала об этом Евангелии. 바울이 이 복음을 알고 나서 자기만 알고 행복하냐? 그렇지 않습니다. И Павел, после того, как он познал Евангелие и знал только сам, он не был счастлив. 바울은 이 복음을 전하는 것을 위해서 자기가 사실 죽는 한이 있어도 나는 이 복음을 전하다 갈 것이다. 이렇게 얘기했어요. И Павел исповедовался так, что я буду провозглашать это Евангелие всем людям, которые я знаю. 실제로 역사는 바울이 복음 전하다 죽었어요. И по правде в истории Павел, проповедуя, умер. 왜냐하면 이 복음에 증거되지 않으면 세계의 재앙은 해결되지 않기 때문에. Почему, если это Евангелие не будет провозглашено, то бедствие этого мира невозможно сокрушить. 자, 그래서 오늘 우리는 70인 제자 운동의 일의 주역으로 여러분이 이것을 언약으로 잡아야 됩니다. И сегодня вы должны хватиться за движение ученичества из 70 человек, как за завет. 자, 그래서 우리가 세 가지를 꼭 여러분이 기억해야 돼요. Вы должны запомнить обязательно о 3 자, вещах. 첫 번째입니다. 우리가 절대로 놓치지 말아야 할 언약이 있어요. Первый есть завет, который мы не должны упускать. 70인 제자와 237입니다. И это 70 учеников и 237 стран. 이 복음을 이 6월절, 오순절, 수장절의 비밀을 가진 그 사람이 제자입니다. Человек, который имеет тайну о 3 празднике, этот человек является учеником. 그걸 가지고 237을 살려야 되는 거예요. Имея эту тайну, нужно оживотворить 207 стран. 그래서 여러분 무조건 이 70인 제자의 언약을 굳게 붙잡고 그 제자를 찾아야 됩니다. И вы должны обязательно хватиться за это завет ученичества из 70 человек. 출애굽기 24장 9절에서 11절에 보면 70인 장로가 나와요. И Исход 24 глава 10 по 11, если рассмотреть, там говорится о 70 пресвитерах. 모세로부터 받은 이 언약을 전달할 제자들이죠. И это ученики, которые получили Евангелие, начиная от Моисея. 민수기 11장 16절에 70인 유사들도 마찬가지입니다. И даже книга числам говорится о 70 ученых. 모세를 도와서 함께 세계복음할 사람들이죠. Это люди, которые помогали Моисею. 성경에 나오는 이 70인 제자라는 것은 예수님 당시에도 예수님도 그들을 찾아 세웠습니다. И даже во времена Иисуса, Иисус искал этих 70 учеников и говорил им об Евангелии. 그래서 우리가 꼭 기억해야 돼요. И нам необходимо обязательно запомнить. 많은 일을 하는 것보다 중요한 것이 제자의 언약을 잡는 겁니다. Важное не то, что много делать, важно найти ученика. 많은 사람을 모으는 것보다 중요한 것이 제자를 찾는 거예요. И самое важное не то, чтобы собрать много людей, а чтобы найти ученика. 제자만 시대를 바꿀 수 있습니다. Потому что только ученик может изменить эпоху. 제자의 반대가 무리잖아요. А обратная сторона ученика — это толпа. 무리를 가지고는 안 됩니다. И нельзя иметь просто толпу. 자, 그래서 여러분이 70인 제자의 언약을 굳게 붙잡아야 됩니다. И поэтому вы должны хватиться за завет за 70 учеников. 이게 금년 24 돼야 돼요. И именно в этом году это у вас должно получаться 24 часа. 나의 24, 교회 24, 현장 24라는
말씀을 받았잖아요. Вы же получили послание Мая 24, даже 24 церкви, 24 места действия. 70인 제자를 찾는 이 부분을 여러분이 24 기도 속에 있어야 됩니다. И 24 часа в вашей молитве должна быть такая молитва, чтобы найти учеников. 이번에 그 목회대학원 수련회가 있었어요. И на этот раз была конференция именно для пасторов. 이번에 목회대학원 수련회가 9강의가 있었거든요. И на этой конференции было 9 лекций нам дано. 그 중에서 제가 4번째 강의가 굉장히 인상적이었어요. Из 10 4-я лекция, я за это ухватился больше. 무속인을 치유하는 사역에 관한 얘기를 했거든요. Там говорилось о служении, где было служение касательно гешаманы. 그러면서 그 무속을 치유하는 그 말씀을 주시면서 3단체가 지금 그 명상이라는 거 가지고 전 세계를 장악했다 이렇게 얘기했어요. Говорится, что 3 деноминации сейчас захватили весь этот мир. 그러면 3단체가 전 세계를 장악한 그 자체가 지금 무속 상황이에요. И то, что 3 деноминации сейчас захватили весь мир, это и есть сейчас проблема. 그 구보로 섬에 있었던 그 엘루마라는 무당이 총독을 장악한 것처럼 지금 3단체는 세계를 이 명상이라는 것으로 장악하고 있는 거거든요. И сейчас, как и в Библии говорится, как шаман, когда захватил, завоевал другого человека, также сейчас 3 деноминации управляют людьми. 근데 이 명상하는 3단체를 단번에 꺾을 수 있는 비밀이 묵상이라고 했어요. Но говорится, что есть один способ сокрушить медитацию, это размышление. 그러면서 이 묵상에 대한 설명을 해주셨어요. И пастор нам объяснял касательно размышления. 보통 우리는 묵상하면 조용히 기도하는 거 이렇게 생각한다는 거죠. Мы же думаем, что если размышление, это молиться тихо. 아니라는 겁니다. Говорится, что это не так. 우리 보통 묵상하면 조용히 기도하는 거라고 생각하잖아요. Мы в основном думаем, что размышление, это молиться тихо. 그게 아니고 묵상의 핵심은 성령 인도 받는 거라. Основная часть размышления, это получать руководство Духа Святого. 여러분 우리가 성령 인도 받으려고 묵상하는 거라는 거죠. Говорится, мы размышляем ради того, чтобы получить руководство Духа Святого. 자, 성령 인도를 받아야만이 우리는 하나님 일을 할 수 있으니까요. И только получив руководство Духа Святого, мы можем выполнять Божью работу. 반드시 우리가 그 문제, 사건, 상황 속에서 성령 인도 받으려고 묵상을 하면 세 가지가 반드시 나오게 돼 있다는 거예요. Если обязательно мы будем находиться в это размышление, то выйдут 3 аспекта. 장소, 그리고 사람, 그리고 일이라는 거예요. То есть это место, человек и работа. 바울도 한번 생각해 보세요. Попробуйте подумать о Павле. 바울이 사도행전 13장 1절로 4절에 보면요. 금식하며 기도했다는데 그게 금식이 핵심이 아닙니다. И когда говорится в Деянии 13 главе, Павел, держа пост, молился, это не говорится, что он ничего не ел. 그거는 그만큼 간절하게 뭔가를 생각했다는 거잖아요. Это говорится, что он трепетно думал только об одном. 간절하게 기도한 거예요. И он молился 성령이도 받으려고. ради того, чтобы получить руководство Духа Святого. 그랬더니 장소가 나왔어요. И после этого он выявил место. 그게 구보로였어요. И это было это место. 거기서 사람이 나왔어요. И там вышел человек. 서기오 바울을 만났어요. И он встретился с человеком. 바울이 거기서 중요한 일이 뭐냐? 그 무속인을 바꿔내는 일을 한 거예요. И какое там важное дело произошло, он смог исцелить этого шамана. 자, 우리가 지금 성령인도 받으면 이 세 가지가 나온다는 게 정확한 거예요. И говорится, что выявлено то, что если мы получим руководство Духа Святого, то эти вещи тоже в нас будут. 바울이 아시아에 가려고 기도를 그렇게 했는데 마게도냐로 가게 됐죠. И Павел очень сильно молился ради того, чтобы пойти в Азию, но он попал в Македонию. 그건 바울이 깊은 묵상을 했다는 거죠. Говорится, что он глубоко размышлял. 그래서 마게도냐라는 장소가 나왔어요. 빌리포라는 지역에 나왔어요. И вышли такие места, как Македония и Филиппы. 루디아라는 사람이 나왔고요. И там вышел человек по имени Лидия. 그곳에서 그는 전도 운동을 하게 되는 И 거죠. на этом месте он начал вести движение проповедования. 자, 이렇게 묵상은 성령도 받기 위한 것이고요. И размышления для того, чтобы получить руководство Духа Святого. 성령인도 결과는 사람과 장소와 일을 만나게 된다는 거예요. Заключение руководства Духа Святого – это место, человек и действие, работа. 자, 그렇다면 여러분이 지금
70인 제자라는 것을 놓고 깊은 묵상을 해보세요. И попробуйте начиная сейчас размышлять о 70 учеников. 여러분이 있는 그 러시아에서 또는 우크라이나에서 묵상을 해보세요. Попробуйте на ваших местах, где вы сейчас находитесь, в Украине, в России, 뭘 묵상하냐? о чем размышлять? 성령이도 받으려고요. Чтобы получили руководство Духа Святого. 정말 성령이 원하시는 게 뭘까? То, что на самом деле Дух Господень желает. 성령께서 나에게 진짜 원하는 게 뭘까? И что же сейчас Дух Святой от меня хочет? 그렇게 되면요, 70인 제자라는 답이 나오지 않겠어요? И если так, то у вас вы получите ответ. 그러니까 하나님이 원하는 것이면 반드시 사람을 만나게 되고요. Если это Божий план, то вы обязательно встретите человека. 장소가 나오고요. И выйдет также место. 일이 나온다는 거예요. И также будет дела. 어떻습니까? Так. 정확하지 않아요? Это уже конкретно. 저는 이번 2022년에 여러분이 정말 70인 제자를 만나는 축복을 누릴 수 있기를 진심으로 바랍니다. Я искренне желаю, что в 2022 году вы смогли получить ответ 70 учеников. 그럼 두 번째 그 현장에 무슨 일이 일어날까요? И повторить на этих местах действия, какие же дела произойдут. 70인 나라와 237입니다. И это 70 стран. 70인 나라라는 얘기는 237 모든 나라에 그 제자가 있다라는 거예요. Говорится, что в 237 стран есть такие же ученики. 마태복음 28장 16절로 20절에 보면요. 너희는 가서 모든 민족으로 제자로 삼아라 이렇게 나왔어요. И от Матфея 28 глава 16 по 20 стих, идите все народами, научите. 여러분이 만나는 사람을 제자로 만들라라. Говорится, что люди, с которыми вы встречаетесь, делайте из них учеников. 물론 제자는 태어나는 겁니다. Конечно, ученик, он уже рождается. 우리가 정성을 했다고 제자가 되고 안 되고는 아니에요. И учение не получается, если мы будем сами стараться его сделать учениками. 근데 누가 제자인지는 모르잖아요. Но мы не знаем, кто является учеником. 그래서 여러분이 미션을 주는 거예요. И поэтому для вас дается миссия. 복음을 전하고 미션을 줘야 돼요. И у вас должна быть такая миссия проповедовать. 지금 우크라이나나 러시아에 와 있는 다민족이 많을 겁니다. И сейчас в Украине, в России очень много иностранцев, которые живут у вас. 제가 전에 조지아에 갔는데 깜짝 놀랐어요. И до этого я был в 조지아라고 있죠. 저기 그 아르메니아, 아제르바이잔 그 조지아 있어요. в Грузии тогда. 네, 그루지아. 근데 거기 갔는데요. 거기서 깜짝 놀란 게 뭐냐면 거기에서도 보니까요. 이 파키스탄에서 유학 온 사람들이 있더라니까요. Я тогда увидела и очень сильно удивился. На этом месте были иностранные ученики, которые прибыли из Пакистана. 거기서 상당히 많이 왔더라고요. И очень много студентов было. 근데 무슨 저기 유학을 왔냐? 의대생, 의학 공부하러 많이 왔어요. И на какой специальности они прибыли учиться в медицину? 제가 전에 러시아 그 모스크바를 갔을 때요. И ранее, когда я был в Москве, 아프리카에서 유학 온 사람들이 굉장히 많다는 걸 그날 봤어요. я тогда кстати увидела, что очень много людей, студентов из Африки. 그래서 제가 모스크바에 있는 그 성교사님 교회를 갔는데 전부 다 아프리카 분들이에요. И я был у миссионера в церкви тогда в Москве, и в основном все прихожане были из Африки. 전 러시아 분들을 만날 줄 알았는데 다 아프리카 분을 거기서 만났어요. Я думала, я встречусь только с людьми, кто русские, но я встретила только людей, которые были из Африки. 제가 전에 케냐를 갔었어요. И ранее я еще побывала. 근데 케냐에 가가지고 누구를 만나? 중국 분들을 만났어요. И в Кении я повстречал китайцев. 아니 중국에 가서 중국 분들을 만나는 건 당연한데 케냐 가서 중국 분들을 만났다니까요. Я именно в Кении повстречал людей из Китая. 이렇게 전 세계 사람들은 지금 한 마을처럼 이렇게 오가고 있습니다. И сейчас весит по всему миру очень много иностранцев. 여러분이 지금 와 있는 그 분들에게 제자를 찾아야 돼요. И сейчас именно вы должны среди этих иностранцев найти ученика. 지금 러시아 말을 하는 사람들이 전 세계에 얼마나 И 많습니까? насколько очень много русскоязычных людей, которые говорят на русском языке по всему миру. 그분들로 하여금 70인 제자로 만들어야 됩니다. И этих людей, из них нужно сделать учеников. 그때 하나님께서요, 마가복음 16장 15절로 20절 있는 것처럼요, 귀신을 쫓아내는 역사들을 하시고 질병을 치유하는 역사를 체험케 할 것입니다. И тогда, как от Марка 16 глава с 15 по 20 стих, Господь даст вам испытать действие, вы получите силу изгонять бесов. 빌립이 에티오피아 내시를
복음화했잖아요. 예. 제자로 세웠잖아요. И Филипп смог поставить Евнуха учеником. 그게 바로 그 우리가 알고 있는 에디오피아 내시 아닙니까? И это является человек из Эфиопии. 그 복음을 듣고 간 그 현장에 하나님 나라가 임한 거고요. И на этом месте, где было провозглашено Евангелие, снялось Божье Царство. 성령의 역사가 임한 거죠. И было действие Духа Святого. 자, 하나님의 방법이 세 번째는 뭘까요? И в-третьих, какой же Божий способ? 70인 현장과 237입니다. И это 70 мест действия и 207 стран. 여러분 있는 현장에는 반드시 제자가 있다라는 거예요. Потому что в местах действия, где вы находитесь, обязательно есть ученик. 잘 봐야 돼요. Ну, хорошо присмотреться. 복음 가진 여러분이 있다면 여러분 주변엔 복음 들을 사람이 반드시 있는 거예요. Если вы, которые имеете Евангелие среди вашего окружения, обязательно есть человек, который услышит об этом. 아, 심지어 베드로에게 예수님이 그렇게 말했잖아요. Сам Иисус говорил Петру так: 나를 따라오너라. следуй за мной. 내가 너로 사람 낚는 어부가 되게 하리라. Я сделал тебя ловцом человека. 아니 베드로가요 뭐 대단히 똑똑하고 이런 분도 아니에요. И Петр не был таким умным человеком. 대단한 학식 있는 사람도 아니에요. И у него не было знания. 그러나 복음이라고 하는 완벽한 답을 가진 분이기 때문에 가능한 거예요. Вот это получилось только так, потому что он не имел ответ Евангелия. 여러분도 여러분 현장에서 반드시 제자를 찾아 세울 수 있다니까요. И вы тоже сможете на ваших местах действия обязательно вы ученика и поставить его. 마가복음 3장 13절 15절에 뭐라고 돼 있죠? И что говорится от Марка 3 глава 13 по 15 стих? 주님이 이게 원하는 자를 부르셨다는 거예요. Господь сам сказал, призвал тех, которых хотел, 그리고 함께 있기를 원한다는 거예요. и желал вместе пребывать. 주님이 원하는 자가요, 여러분 주변에 반드시 있습니다. И очень много людей среди вашего окружения, которые Бог желает видеть. 그리고 사도행전 13장 48절에 보니까 영생옥교로 작정된 자는 담이 떠라 그랬어요. И также от Деяния 13:48 говорится, человек, который вот должен уже получить спасение. 영생옥교로 작정된 자가 반드시 있다는 거예요. То есть обязательно есть человек, который должен получить спасение. 아니 마태복음 28장에 그러잖아요. 가라는 거예요. 가면은 제자가 있다라는 거예요. И вот теперь в 28 главе говорится, идите, если вы пойдете, то на этом месте есть ученик. 오늘 우리 이 현장에서 우리 같이 말씀 듣고 있는 이 제자분 여러분들은 이러한 70인 제자를 충분히 찾고도 남을 만한 준비가 된 분들인 줄로 확신합니다. Я уверен, что вы являетесь уже абсолютными людьми, которые найдут учеников и поставят их. 여러분은 조금도 염려하거나 불신앙할 필요 없어요. И вы не должны ни о чем переживать или не верить. 아니, 복음을 여러분이 알았잖아요. Потому что вы же знаете же Евангелие. 창세기 3장의 위기 알잖아요. Вы же знаете кризис, который говорится в Бытие в 3 главе. 창세기 3장의 그 심각성을 여러분 알잖아요. Вы же знаете о худшем состоянии Бытия 3 главы. 아무리 똑똑한 사람도 창세기 3장에서 자유롭지 못하다는 거 알잖아요. Вы же знаете, что насколько человек не был знательным и умен, он не сможет выйти из проблем Бытия 3 한 главы. 나라의 황제라도 창세기 3장으로부터는 자유롭지 않습니다. И даже ни один император, весь все императоры находятся в Бытие 3 главы. 그래서 내가 러시아 황제들 중에 보니까 자기 아들을 때려 죽인 사람도 있더라고요. И я посмотрела историю России, там был император, который убил своего сына 그 영적 문제 때문에. из-за духовной проблемы. 또 두고두고 후회하고 뭐 하여튼 그 황제 이야기도 제가 봤어요. И я прочитал историю об императоре. 황제를 하더라도 영적 문제는 피하지 못합니다. Даже если этот человек является императором, он не сможет избежать духовных проблем. 아무리 돈 많은 재벌이라도 창세기 3장 자유롭지 못하거든요. И насколько бы человек не был богатым, он не сможет выйти из Бытия 3 главы. 그 답이 그리스도라는 걸 우리가 알게 됐다는 건 어마어마한 겁니다. И насколько большое то, что мы знаем ответ. 뭐 우리가 이 완벽한 인격을 갖지 않아도 상관없어요. Неважно, даже если мы не имеем какое-то большое знание. 뭐 우리가 좀 인격이 훌륭하면 조금 전도하는 데 도움이 될 수 있으나 그 인격 가지고 전도하는 거 아닙니다. Конечно, хорошо, если мы имеем какое-то знание, но мы проповедуем, не имея не только знания. 우리가 말을 좀 잘하면 전도에 도움은 될 수 있으나 말 잘한다고 전도되는 것도 아니에요. Конечно, если мы умеем хорошо говорить, может это помочь проповедовать, но это не все. 고린도전서에서 말하잖아요. 우리의 말과 설득함으로 사람들이 바뀌는 게 아니에요. Я первый же Коринфянам говорится, что человек меняется не нашими словами, 성령의 능력과 나타나심으로 되는 거예요. и только через Духа Святого. 자, 그렇다면 지금 여러분은 충분히 70인 제자를 찾고도 남을 사람들이라는 거예요. Если так, то вы являетесь людьми, которые, конечно же, поставите учеников. 그래서 미리 응답을 보고 가시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы заблаговременно увидели ответ и
пошли. 지금부터 24 이걸 놓고 기도하세요. И начиная сейчас молитесь 24 часа. 정말 하나님 나에게 70인 제자를 만나게 하옵소서. Господь, дай мне встретиться с учеником. 한 나라를 살릴 수 있는 제자를 만나게 하옵소서. Дай мне встретить такого ученика, который спасет одну страну. 내 현장에서 제자를 만나게 하옵소서. И дай встретить ученика на мое местодействие. 여러분 충분히 그 일을 하고도 남을 사람들이. Потому что вы являетесь людьми, которые должны получить этот ответ. 아멘. Аминь. 아멘입니까? Аминь. 예, 아멘. 예, 이어서 2강 시작하겠습니다. Вторую лекцию. 자, 2강은 사도를 살리라는 제목입니다. И тема второй лекции – это «Спаси апостола». 요한계시록을 한번 보겠습니다. Давайте рассмотрим Откровение. 요한계시록 1장 20절로 2장 1절까지를 한번 보겠습니다. 요한계시록이요. Откровение. 요한계시록 1장 20절, 2장 1절이요. Рассмотрим Откровение 1 глава с 20 по 22 стих. 거기 보면은 이런 얘기가 있어요. 이런 말씀이에요. И там говорится так. 내가 본 것은 내 오른손의 7별의 비밀과 또 7 금촛대라. 7별은 7 교회의 사자요 7 촛대는 7 교회니라. 에베소 교회의 사자에게 편지하라. 오른손에 있는 7별을 붙잡고 7 금촛대 사이를 거니시는 이가 이르시되 이렇게 돼 있습니다. Откровение 1:20 говорится: «Тайна 7 звезд, которые ты видел в деснице моей, и 7 золотых светильников Есия. 7 звезд — суть ангела 7 церквей, а 7 светильников, которые ты видел, суть 7 церквей». 자, 여기 보면요. 7 촛대는 교회를 상징하고요. А 7 звезд это обозначает о церкви. 7 별은 목회자를 상징하고 있어요. 7 звезд говорится о пасторе, а светильники говорится о церкви. 근데 하나님은 어떻게 사역하시죠? А как же Бог действует? 7 목회자를 붙잡고 7 교회를 사역하신다 이렇게 나와요. Говорится, ухватившись за 7 пасторов, Господь ведет служение в 7 церквях. 목회자가 세계복음화 하는데 굉장히 중요한 중심에 있는 겁니다. Потому что пастор является очень важном месте. 원래 군대를 세울 때도요. 장교를 먼저 키우고 사병을 모집합니다. И даже когда армия становится, вначале они ставят генерала, а потом уже 학교를 세울 때도요. 교사를 먼저 모집해서 훈련시킨 다음에 학생을 모집합니다. и даже когда строят школу, вначале они избирают учителей, а потом уже учеников. 그렇죠? 지휘관이 없는데 사병만 있다. 아무 쓸모가 없어요. А что если есть руководитель и есть люди внизу, а нет руководителя, то нету никакого толка. 교사가 없는데 학생들만 모아놨다. 그 아무 쓸모없는 학교예요. А какой толк школы, если нету учителей, а есть только школьники? 그래서 군대는 지휘관이 중요하고 학교는 교사가 있어야 되는 И 것처럼요. поэтому в армии очень важно, чтобы был руководитель, а потом уже солдаты, и как в школе должны быть учителя, а потом уже ученики. 교회의 시작도요. 주의 종으로부터 시작되는 겁니다. И даже начало церкви начинается с пастора. 그래서 먼저 사도를 살려야 돼요. И поэтому, во-первых, нужно спасти апостола. 정말 목회자를 세워놔야 이제 교회가 든든히 서가는 겁니다. И нужно поставить пастора, и только тогда уже церковь будет становиться. 자, 우리가 보면요. 이드로가 모세를 사위로 삼았습니다. И если мы рассмотрим, то Иофор сделал Моисея своим зятем. 참 이게 쉽지 않은 일을 한 거죠. И это непростая работа. 도망자인데 그 도망자를 받아들여 사위로 삼은 거예요. И он был беглецом, но Иофор взял и сделал его своим зятем. 이 모세가 준비되는 시간이 바로 출애굽의 시간표와 같습니다. И расписание Моисея было одинаково с исходом. 하나님은 어쩌면요. 모세라는 한 지도자가 나올 때까지는 기다린 거예요. В какой-то степени Бог ждал, что будет такой руководитель, как Моисей. 그 일에 협력했던 사람이 사실은 이드로인 거죠. И Иофор, который пребывал вместе с Моисеем тогда. 오바다의 사역 중에 최고의 사역은 100명의 선지자를 지킨 겁니다. И наилучшее служение Авдия — это то, что он смог скрыть 100 пророков, спрятал. 그렇죠. 100명의 선지자가 세워짐으로 인해서 7천 제자를 세울 수 있는 그 거점이 된 거예요. Потому что через этих 100 пророков они поставили 7000 учеников. 예수님도요. 12사도를 먼저 부르십니다. И даже Иисус вначале призвал 12 апостолов. 12사도를 세우는 다음에 이제 70인 중직자를 세우고요. И после того, как он
собрал 12 апостолов, после того он уже поставил служителей. 비로소 세계복음화의 그 시스템을 열어가시는 거고. И через это открывалась система ради евангелизации всего мира. 그래서 우리 중직자분들이 반드시 생각하셔야 돼요. И поэтому наши церковные работники, вы должны обязательно задуматься. 내가 응답받아서 주의 종부터 살리리라. Я должен получить ответ, и я буду спасать, начиная с пастора. 주의 종을 살린다는 얘기는 무조건 도우라 이 말이보다는 주의 종이 마음껏 사역, 전도운동할 수 있도록 돕겠다라는 거죠. И это говорится, заключая в том, что я буду помогать, чтобы Божий человек, пастор, мог свободно проповедовать. 자, 그러려면 먼저 나부터 그 응답받아야 되겠죠. Но, во-первых, начиная с меня, я должен получить ответы. 첫 번째 내가 응답받는 것의 출발은 뭐냐? 보좌의 축복 속으로 들어가야 됩니다. Первое – это войти в благословение Небесного престола. 이게 나의 24입니다. И это есть мое 24. 보좌의 축복 속에 들어가야 И 되거든요. нужно войти в благословение Небесного престола. 자, 그럼 보좌의 축복이라는 것은 하늘로부터 오는 축복인데 이 축복을 받기 위해서 우리가 반드시 해야 할 첫 번째가 있어요. И есть одна вещь, вначале, первое, ради того, что мы должны получить благословение Небесного престола. 내 안에 잘못 심겨진 것을 빼버리는 것부터 시작해야 И 됩니다. нужно начать с того, что нужно выбросить все то, что во мне. 우리가 뭔가 중요한 일을 하고 싶어도요. 내 안에 잘못된 게 들어와 있으면 뭔가 중요한 일을 한 것 같은데 틀리게 하거든요. И даже если я хочу что-то начать, но если во мне есть неправильные вещи, которые находятся, то начало уже будет неправильное. 제가 어느 글에서 읽었는데 미국에서 로켓을 쏘아서 저기 그 우주로 보내는데 이게 잘 날아가다가 나중에 그게 문제가 돼서 완전히 목적을 피해서 다른 데로 갔다는 거예요. 그래서 그걸 지금 또 그 우주선이 없어졌대요. И я прочитал в газете такое, то, что американцы выпустили ракету ракету выпустили, и она исчезла. 근데 알고 봤더니 그때 그 계산을 할 때 계산한 그 계산하는 기준을 잘못 계산해가지고 그렇게 됐다는 겁니다. И говорится, из-за того, что вначале они неправильно рассчитали. 거기 있던 과학자 중에 한 사람이 평소에 자기가 생각했던 그 틀을 그 습관대로 그냥 계산을 잘못해가지고 그렇게 된 거래요. И говорится, что один из ученых вначале неправильно начал, сделал, и все так получилось. 자신도 몰랐던 거죠. И он, этот человек, сам не знал. 습관적으로 했던 거죠. Это было по привычке, он сделал. 그러니까 우리 안에 잘못된 게 있으면은 뭔가 중요한 일을 하는데 결과는 이상하게 나오는 거예요. И если в нас есть что-то неправильно, но если что-то мы здесь, заключение будет странным. 그래서 이미 잘못 심겨진 것부터 버려야 됩니다. И вначале нужно выбросить все неправильное, которое находится во мне. 예수님이 마태복음 5장 1절로 13절에 보면요. 팔복에 대한 말씀을 주시잖아요. 처음으로 그 공생애를 시작하시면서요. И от Матфея 5 главе с 1 по 13 стих Иисус первый раз говорил о 8 благословениях. 이 팔복의 말씀을 잘 보면요. 우리가 이미 알고 있던 복하고 전혀 다른 이야기의 복을 И 말씀하시는 거예요. здесь говорится о тех благословениях, другие благословения, которых мы не знали. 이게 무슨 얘기냐면 많은 사람들이 복 받는다고 하는데 그게 완전히 다르게 잘못되어 있다라는 거예요. Потому что многие люди, думая о благословении, думают неправильно. 이걸 완전히 주님이 바꿔버리는 거죠. И Господь это изменил полностью. 마태복음 16장 13절에 보면요. 예수님을 따라온 사람들이 전혀 다른 생각을 가지고 예수님을 따라왔어요. И даже от Матфея 16 глава 13 стихе люди смотрели на Иисуса по-другому. 세례 요한처럼 엘리야처럼 에레미야처럼 선지자 중에 하나처럼 이렇게 예수님을 따라왔잖아요. Они следовали за Иисусом как за одного, как Иеремия, или как за одного, как из пророков. 본인은 열심히 예수님을 따르고 믿었다고 했는데 전혀 엉뚱하게 믿은 거죠. И этот человек думал, что он усердно следовал за Иисусом, но он неправильно верил. 그 대표적인 인물이 가룟 유다입니다. И самый представительный человек это Иуда Искариот. 가룟 유다는 예수님의 제자까지 됐는데도 자기의 먼저 들어왔던 걸 안 바꿔가지고 나중에 결국은 엉뚱하게 돼버립니다. Даже если он стал учеником Иисуса, так как в нем было неправильные вещи, поэтому в конце он закончил жизнь так. 그 잘못된 것 때문에 가룟 유다는 예수님의 제자인데 예수님을 파는 입장이 돼버렸어요. Из-за этих неправильных вещей, которые были в нем, он был учеником Иисуса, но в конце концов он продал Иисуса. 잘못 심겨진 것을 빼버리는 것부터 시작해야 И 됩니다. нужно начать с того, что нужно вынуть все то, что неправильно во мне. 사도행전 1장 6절에서 8절에서 보면요. 지금
하나님 나라가 언제 им합니까? 이렇게 질문하잖아요. И даже Деяние 1 глава 6 по 8 стих говорится, когда же снизойдет Божие Царство, люди спрашивают. 이스라엘 나라 회복하는 날이 언제입니까? 이렇게 묻잖아요. Они спросили, когда же мы восстановим Израиль? 그 예수님의 따라왔던 제자들이요, 마지막까지도 빼놓지, 이게 버리지 못한 게 뭐냐면, 이스라엘의 회복이 언제지? 이 생각을 못 버리고 있었어요. Даже ученики Иисуса, которые следовали за Иисусом, спрашивали, когда же восстановишь Царство Израиля? 이때 예수님께서 그러죠. 때와 시기는 아버지께서 넌 그런 거 신경 쓰지 마 그랬어요. И тогда Господь сказал, не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти. 너희들이 정말 신경 써야 될 것은 오직 네가 성령을 받으면 권능을 받고 예루살렘, 유다, 사마리아 땅끝까지 이르러 복음의 증인이 되어야 되는 것에 신경 써라 이렇게 얘기했어요. То есть, что вы должны думать только о том, как стать свидетелями до края земли. 보좌의 축복을 누리는데 방해되는 첫 번째 게 뭐냐? 잘못된 것 더 버려야 되는 거. И первое, которое нам мешает наслаждаться благословением Небесного престола, это то неправильное внутри нас, которое запечатлелось. 자, 이걸 버린 이후에는 다른 것으로 채워야 되겠죠. И так как мы уже выбрасываем это, мы должны заполнить это другим. 뭐로 채워야 될까요? Чем же мы должны заполнить? 성삼위 하나님과 오력의 힘으로 채워야 됩니다. Мы должны заполнить это триединым Богом и 5 силами. 하나님은 말씀으로 역사하고 있어요. Господь действует Слово. 그리스도는 십자가에서 완벽한 사역을 완성하셨어요. И Христос совершил на кресте свое служение совершенно. 성령님은 지금도 능력으로 역사하고 계십니다. И Дух Святой сейчас своими силами действует. 이게 시공간 초월의 역사하시는 능력이 그 안에 있는 거죠. И внутри этого находятся силы, превосходить через пространство времени. 하나님은요, 말씀을 통해 완벽하게 역사하고 있습니다. И Господь Бог через Слово Божье действует. 그래서 여러분이 말씀으로 채워야 돼요. И вы должны Божьим Словом заполнить это. 내 생각과 말씀이 안 맞을 때가 있어요. Бывает такое, что мои мысли не совпадают с Божьим Словом. 그렇죠. 그 아브라함이 지금 갈대우르를 떠났을 때 아무것도 할 수 없는 상황인데 하나님은 그 아브라함에게 뭐라고 하죠? 복의 근원이 되고 너로 인해 만민이 복을 받게 할 것이다 그러잖아요. То есть, что Господь, смотря на Авраама, говорит, ты станешь источником благословения. 그때 아브라함이 갈 바를 모르나 말씀을 붙잡고 갔다 그래요. И тогда говорится, что Авраам не знал, куда идти, но, ухватив за словом, он пошел. 그래서 우리가 말씀을 내 안에 각인시켜야 돼요. И поэтому мы должны Божье Слово во мне запечатлеть. 그 말씀 안에서는 영역, 지력, 체력, 경제력, 인력이 나오는 거예요. И именно внутри этих Божьего Слова мы получаем 5 сил. 그래서 사람의 말을 듣고 흔들리는 게 아니고요. 하나님 말씀을 붙잡고 확신을 갖고 있는 거예요. И поэтому мы не должны колебаться, слушая людские слова, мы должны с уверенностью ухватиться за Божье Слово. 그리고 세 가지를 내 안에 세팅시켜야 돼요. И нужно во мне, чтобы было 3 установки сделать. 나는 하나님의 형상을 지닌 존엄한 존재다. Я драгоценный человек, который имею Божий образ, 영적인 존재다. духовное творение. 내 안에 생명이 들어있다. И во мне находится жизнь. 에덴의 축복을 누릴 사람이다. И я человек, который должен наслаждаться благословениями Эдемского сада. 3초월을 여러분이 딱 세팅해야 돼요. И вы должны сделать установку 보호자의 축복, 시공간의 초월의 축복, 237의 사명을 감당할 축복입니다. и это благословение Небесного престола, пространство времени и 237 стран. 여러분은요, 처음부터 세계복음화 할 수 있는 사람으로 하나님이 세팅했습니다. Господь с самого начала призвал вас людьми, которые спасут 207 стран. 그리고 세 가지 전무후무한 응답을 받을 사람이에요. И вы люди, которые получили ответ, который не было прежде и не будет больше. 구원받은 나 자체가 이미 전무후무한 거예요. Я беспрецедентный человек, который уже получил спасение. 이 복음 가진 교회, 복음 가진 성도가 있는 그 섬기는 교회가 전무후무한 겁니다. И церковь является тем местом, где люди знают Евангелие. 여러분이 구원받은 여러분이 가는 그 현장이 전무후무합니다. И даже вы, люди, которые получили спасение, на ваши места действия являются места действиями как ответ 이게 беспрецедентный. 딱 여러분에게 세팅돼야 됩니다. И это должно у вас установиться.
Иисуса. 그리고 3시대를 살릴 사람이라는 것을 언약으로 잡아야 돼요. И нужно хватиться за завет, который спасет 3 эпохи. 내가 바로 목회자 살릴 사람이다. Я являюсь человеком, который оживотворит, спасет пастор. 내가 최고의 중직자의 모델이 될 사람이다. И я наилучший пример и модель церковного офицера. 내가 렘넌트를 살릴 사람이다. И я человек, который будет оживотворять ремнанта. 이것으로 여러분이 보좌의 축복으로 시작을 해야 됩니다. Именно имея эти вещи, вы должны начать. 이걸 가지고 24 기도 속에 들어가야 되죠. И имея это, нужно 24 часа войти в молитву. 그러면요, 주의 천사가 함께합니다. И после этого Божьи ангелы прибудут вместе. 반드시 우리에게 역사가 일어나고 그 역사를 증언할 수 있는 증인이 되고요. И обязательно произойдут действия у нас, и мы станем свидетелями. 가장 중요한 곳에 가장 소중한 일로 하나님은 우리를 쓰임을 받게 하십니다. И Господь сделал так, чтобы Он в самом наилучшем месте мы могли быть использованы им. 그래서 가장 안 되는 건 놓고 기도하면 돼요. И нужно молиться именно о том, что больше всего не получается. 그게 안 되는 게 아니고요. 그게 하나님의 축복이 담겨진 현장입니다. И это не потому, что не получается, а это в нем находится Божье благословение. 자, 그리고 이제 그 보좌의 축복의 목표가 있습니다. И также есть цель у этого благословения Небесного престола. 목회자를 살리는 거. И это спасти пастора. 초대교회 중직자들 한번 보세요. Посмотрите на церковных работников ранней церкви. 그 마가다락방에 모인 사람들이 누구를 중심으로 모였을까요? И люди, которые собрались в горнице Марка, 12사도들 있잖아요. и там были 12 апостолов. 12사도를 중심으로 그들이 마가다락방에 모였던 거. И именно благодаря этим 12 апостолам они смогли собраться там. 그게 사도들에게 아주 힘이 되는 현장이죠. И это было место действием, которое апостолы могли получить силу. 사도행전 6장 1절로 7절에 보면은 초대교회에 문제가 있었어요. И от Деяния 6 главе, если смотреть, то в ранней церкви были проблемы. 뭐 히브리파 과부, 헬라파 과부 사이에 뭡니까? 그렇게 나눠주는 문제 때문에 이제 갈등이 있었을 때죠. И между ними произошел хаос. Они не смогли разделить между собой. 예, 구제품 때문에 갈등이 있었어요. И они не смогли разделить из-за вещей. 그때 중직자들이 나서서 사도들에게 오직 기도하는 일과 말씀 사역하는 일을 마음껏 할 수 있도록 그들이 모든 문제를 해결했습니다. И тогда церковные офицеры вышли, и чтобы пастора могли спокойно вести служение, они помогали. 이게 목회자의 보호자여 동역자의 식주인의 사명을 감당하는 겁니다. И это человек, который несет ответственность как опекун и как человек, который будет помогать пастору. 그랬더니 사도들이 완전히 살아나기 시작하잖아요. И после этого пастора, апостолы, они начали оживляться. 그래서 7절에 이런 말씀이 있잖아요. И в 7 стихе есть такое слово. 하나님의 말씀이 점점 왕성하여 이렇게 나옵니다. И Деяния 6:1-7 говорится так. 예루살렘에 있는 제자의 수가 더 심히 많아지고 이렇게 Говорится, что в Иерусалиме стало больше учеников. 허다한 제사장의 무리도 이 도에 복종하니라. И даже сторона первосвященников была. 말씀이 왕성했다는 얘기는 뭐예요? Здесь говорится, и слово Божие росло, и число учеников весьма умножалось. 복음 전하는 사도들이 영적으로 살아났다는 거예요. Это говорит, что апостолы, они духовно начали обретать силу. 이게요, 굉장히 중요한 일입니다. И это очень важное дело. 말씀이 점점 희미해지면 어떻게 되겠어요? Что будет, если Божье Слово с каждым разом будет теряться? 사무엘 시대 때 가장 심각한 문제는 엘리 제사장이 영적으로 죽어가고 있었기 때문이에요. Во времена Самуила самая худшая проблема была то, что первосвященник Илия, он постепенно погибал. 그래서 여러분이 목회자를 살리는 영적 응답을 받는 주역이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы стали героями, которые получат духовный ответ, которые будут спасать. 목회자를 살리는데 또 보면 중직자들이 바울을 살려요. И если рассмотреть, то церковные офицеры, они также спасли Павла. 16장에 보면요, 루디아가 바울에게 힘이 되어줍니다. И в 16 стихе говорится, Лидия стала силой Павла. 17장에 보니까 야손이 바울 사도의 힘이 되어줘요. И даже в 17 главе человек по имени Ясон. 18장에 보니까 아골라 브리스가 부부가
사도 바울의 큰 힘이 되어줍니다. И даже в 18 главе супруги Прискилы и Акила стали опорой для Павла. 로마서 16장에 가서는요, 이 아굴라 브리스가를 뭐라 그러죠? 바울의 동역자 이렇게 나와요. И время Деяния 16 главе говорится, что супруги Прискилы и Акила являются коллегами, людьми, которые вместе пребывают с Павлом. 바울을 위하여 생명을 건 중직자 이렇게 나오죠. И церковный офицер, который отдал жизнь ради Павла. 뿐만 아니라 그 로마서 16장 23절의 가이오는요, 온 교회를 살리는 중직자였어요. И даже в Русской Библии от Римлян 14 глава 23 стих говорится, Гай стал кормителем 지금 всех. 주변 교회들 보면요, 힘이 없는 교회가 너무 많아요. Если сейчас посмотреть, очень много церквей, которые не имеют сил. 그런 교회들을 든든히 세워주는 귀한 사명을 바로 이 가이오가 했다라는 거죠. Говорится, что именно Гай выполнял такую миссию, чтобы стать опорой ради пасторов. 이게 보좌의 축복을 받은 여러분들이 해야 할 목표입니다. И это ваша цель, которую вы уже получили благословение Небесного престола. И, вы должны... 그러면 하나님이 반드시 보좌의 축복에 응답을 주게 돼 있어요. и после этого Бог обязательно вам даст ответ. 그게 뭐냐면 빛의 경제입니다. И это экономика света. 아무한테나 하나님이 빛의 경제를 주는 게 아니에요. И Бог не дает кому попало экономику света. 보좌의 축복을 가지고 보좌의 축복의 목표인 주의 종을 살리겠다고 방향을 놓고 가면 하나님은 빛의 경제를 부어주시는 겁니다. Если вы хватите за ту молитву, что вы будете ожидать помогать пасторам, то Бог обязательно даст вам ответ экономику света. 진짜 한번 여러분이 24 기도 속으로 한번 들어가 보세요. И попробуйте по правде пойти 24 часа в глубокую молитву. 하나님이 어떻게 축복하는지요. И как будет Бог благословлять вас. 그래서 산업이 주의 종을 살리는 플랫폼이 되어야 합니다. И ваша работа должна стать платформой ради оживотворения пасторов. 여러분의 산업이요, 플랫폼이 돼야 돼요. И ваша работа должна стать платформой. 그 산업을 인해서 주의 종을 살리고 교회를 살리는 응답을 받으셔야 됩니다. И вы через эту вашу работу должны получить ответы оживотворения пасторов и церкви. 재앙시대 살리는 파수꾼의 망대의 응답을 받으셔야 돼요. И вы должны также получить ответ сторожевой башни, которая спасет от бедствия. 또 여러분이 하나님과 전 세계가 소통하는 안테나가 되어야 해요. И вы должны стать как антенна, чтобы через вас и весь мир мог быть в общении с Богом. 자, 말씀을 맺습니다. Я упорядочу слово. 그래서 여러분은 사도 바울의 보호자, 동역자, 식주인이었던 것처럼 이 시대 주의 종의 보호자, 동역자, 식주인의 언약을 붙잡기를 바랍니다. И как и ученики Павла, вы также должны хватиться за ту миссию, как опекун, коллега и кормилец пастора. 그것이 여러분이 응답받는 최고의 비밀이에요. Это наилучшая тайна, чтобы получить ответ. 자, 그리고 교회 살리고 목회자를 돕기 위해서 24 기도 속에 들어가기를 바랍니다. И желаю, чтобы ради того, чтобы наслаждаться, чтобы вы могли войти в 24 часа молитву. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀처럼 70인 제자의 응답 속에 있게 하여 주시고 И через это сегодняшнее слово дай нам находиться внутри ответа ученичества 70 человек. 사도를 살리는 보좌의 축복의 주역이 되게 하여 주옵소서. Дай стать героями благословения Небесного престола. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.